всем привет, с вами Матя Клаб, и это у нас шестая серия. Я знаю, чем мы сегодня займемся. Это мы пойдем в шахту. Ну что ж, давайте приступим к делу. Так, у меня кирка вот это ломается, ну ладно. Так, сейчас мы спустимся, посмотрим на каком, на каком блоке. Так, я уже вас помните. Когда мы уже построили большую шахту, уже какая-то большая шахта. Так, вот только потом долго подниматься. али был бы. Так, ну вот здесь мы закончили. Так, давайте спустимся и посмотрим на каком мы блоке. Так, мы на, о, так на пятнадцатом блоке. офигеть Так, ну если так. Теперь мы на как Ох, ё! -ка, так. Ого, вот, так все. Значит, мы уже его на каком... Блин, лопату, может, нет, не взял. Ладно, придется ломать, ломать с готовый бараниной. Это я что, до самого низа докопал? Юшкин кот! Все, поздравляем, мы в самом низу. Где-то здесь должны быть алмазы. А я вам что в рубрике говорил, что если мы найдем алмазы, то у нас будут новые карты. Так что давайте найдем алмазы и поскорее закончим. А то мне что-то хочется уже карт. А, так что я не убрал эту? Интересно. Блин. Что мы с как рано сделаем? Зафиг мне это нужно. Так. Давайте погромче звук. Сделать так. Настроить ему звуки звуки. А, у меня на все полное. В колонке, значит, что-то. Так. Ой-ой-ой, как громко. Так. О, что мы нашли? Но ну, это у меня уже давно есть. Как мы так... Оп, ой. А это что такое? Ё! Блин, блин, блин! Я так и знал! Значит, там будет алмазы. Значит, нам надо наверх копать. Друзья, я, наверно, я вам, наверное, гарантирую, что у нас в этой серии будет алмазы. Мы так недавно начали всего, уже алмазы почти что сейчас найдем. А вот, вот я найду, то найду алмазы. Ну а чем мне копать эти алмазы дубовые? Да где она? Вот чем мне интересно копать? Так, я уже вот повыше заберусь. Так. Ну, ее, ну где? Так, вернемся сюда. Где у нас слава была? чем мы железо не увидели? Вообще, чем мы так железо не увидели? А интересно, мы, у нас сегодня, по-моему, богатая серия. Так. Так, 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 так. Так, лучше поменьше звук сделать. Так, так лучше. Так, ну-ка еще раз на каком блоке? Так, ну вот это. Это значит примерно... Да блин, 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 блин. По-моему, оно вот сейчас где-то рядом здесь. Теперь у нас будет железо. Можем кирку сделать. Так, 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 так. Да, блин, ну где она? факел сюда сделаю тут что долго копать ну и сейчас это сломается опа нашел наконец-то так нам надо туда идти так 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 подождите у меня так подождите ка так, а, все, вспомнил. Так, ну копаем. Так. Так, ну что ж, ну где же эти алмазы? Так. По-моему, чувствую, что у нас опять алмазов не будет. Ох, нифига, здесь сколько... Ой-ой. Блин, ну зачем я сюда копал тогда? Софик мне это нужно. О, нет. По-моему, нужно. А что там такое? Там что-то есть, что ли? Так. Опа. О, и золото как раз. Ну-ка, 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 ну-ка. Мне сейчас это сломается, блин. Амнис. Браво. Ну, так, мы еще можем сделать, но я не думаю, что мы... Что мы это, из каменной кирки сломаем золото и... Редстоун. Фу, ты что делал? Давайте попробуем. -ка. Ай. Блин. Не, не сломаем, по-моему. Ну-ка. Не, не сломаем. Все, домой идем. Нет, я лучше пойду лучше по-другому. Что-то там мне страшно стало. Все, я лучше валю домой. Так, -а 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 -а. а -а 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 сейчас так поедим немножечко. так вот у нас же есть. Так, блин, ну теперь долго подниматься, но это привычка у меня. Так, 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 Не хватает только всего алмазов и карт. Наконец-то мы дошли. Осталось 5, 4, 3, 2, 1, 0. Так, переплавляем и сразу идем в шахту опять. Так, Положи. а эти пока можно ресурсы сюда положить. Ой, я уже забыл, что у меня уже есть лазурит. Так, все ложим сюда, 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 сюда. О, потом мы можем еще голема сделать. У меня же тыква есть. Так, ну что ж, друзья, мы, наверное, в этом закончим, потому что мне не хочется опять идти в эту шахту. Так что всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, до новых встреч, пока!